инвентарь в следующей игре. Представитель команды Зольт Ваньи провели очередную встречу. Нашу игру победились. Играли против довольно принципиального для себя соперника Якса. Ну что ж, мы ждали, как всегда, как наши игры проходят. Жесткой равной игры, но сначала она такой была. Но потом при счете, наверное, 4-1, Аякс ну, просто бросил играть и на поле перестал... быть футбол вот. Все равно мы с уважением относимся к этому сопернику, хотим сказать спасибо, хоть очень много неприятных моментов в наших играх есть. И спасибо за судейство. Как ожидалось, точнее, как не оправдалось, оно оказалось очень хорошим. Спасибо. Ну, у меня есть что добавить. На самом деле, Аякс очень квалифицированная команда. Мы действительно с уважением к ней относимся. И для нас вот этот матч, он может исправить весь сезон. Мы выиграли мало того, что принципиального соперника в игровом плане, так еще и конкурентно. Так что мы очень рады, будем праздновать. Всем спасибо. Сегодня пьем за счет, а потом мы ему кодируем. Спасибо. Солдата!